Ребят, давайте быстренько теперь объясним, как это можно использовать. Да? В ТикТоке есть 4 подачи, как вы можете давать. В ТикТоке есть сторисы. Это вообще очень просто, легко записывайте сторисы. Их раньше не было, сейчас появились. Второй момент. Вы записываете общее видео, длинное или короткое на ваше усмотрение. Как записывать, это у каждого своя штука, свой вкус. Но желательно, чтобы в нем было что-то либо полезное, что-то или уникальное. Третье, прямые эфиры, они, кстати, делятся. Они есть мобильный прямой эфир, игры и так далее. Есть прямой эфир с человеком. Вот на прямых эфирах, кстати, вы можете проявить свою экспертность. Но большинство людей, когда включают камеру и смотрят прямой эфир, они как с волкником. Что делать? Я не знаю, потому что они не видят перед собой аудитории человека. Поэтому вот маленький лайфхак. Посмотрите перед тобой либо картинку, что-то связанное с людьми. И вам будет проще вести прямой эфир. Но сразу говорю, 5-10 минут это не прямой эфир. Эфир должен быть минимум час, а лучше 2. И вот здесь, чтобы не запутаться и не говорить, что попало, пропишите сценарий вашего прямого эфира. Хотя бы там в начале вступление, экшен, игра с подписчиками и так далее, и так далее. Вопрос-ответ. Кстати, вы можете напрямую со своими зрителями общаться и отвечать, давать комментарии, показывать, куда обращаться. Например, детское насилие, там, буллинг или абьюзинг в семье, да? Куда обращаться, в какие центры идти, что делать, если муж периодически бьет, а закон ничем не защищает, мужа освобождает, пока не убьет, он закон его не трогает. Что тогда делать, куда обращаться? Есть какие-то такие истории. Если вы реальные эксперты, вы должны не только себя показывать, вы должны показывать истории. Как говорил предыдущий наш спикер, да, вот мы всегда любим адаптировать живые примеры, которые были недавно. Берете вот эту историю, там, скажем, в Сауле, и пусть она расскажет, как у нас с этим справилась, как защищать свои права и что происходит. Но это не должно быть негативно ключе. ТикТок это не негатив. ТикТок заходит, он быстро расставит мозги и так далее. Это должно быть немного адаптивно. Здесь вы должны меняться. Если вы не будете меняться, под вас никто не подстроится. Будете давать скучную, тонкую информацию, вас просто свайпнут, потому что это неинтересно. Можно, вот нам рассказывать в таком формате, можно интересно, но полезно подавать. Четвертый момент, это когда вы работаете с TikTok, это СНГ, напрямую. Например, у вас вот сколько правозащитников. Поднимите руку именно правозащитники, ребят. Вот. Целая команда. Собираетесь, да, делайте чат и отправляйте запрос в TikTok, что давайте запустим хэштег. Защита, ну, я не знаю, у всех разные позиции. Защита чего-то, да? И вы все вместе на своих ТикТоках начинаете публиковать под этот хэштег определенные видео. Все, вас уже, это четвертая подача информации, вас уже видит не только ваши аккаунты, но и все, кто заходит в ТикТок, они видят ваши баннера, видят ваши видео и лого. Теперь, что касается монетизации. ТикТок может вознаграждать блогеров не обязательно через рекламу. Когда вы делаете прямой эфир, вы можете получить два вида монетизации. Первое, вам дают донаты, розочки и так далее. Но вы же можете, например, сделать так, что не как обычно блогер делает, там сидят, что-то рассказывают, и просто молчит, ему скидывают, кто-то трэш, прямой эфир снимает, когда спит, его надо разбудить. Вы же можете, например, поставить благую цель, ну, например, на спасение кошек, утрированно, да? Нужно там 1000 слов. И вы говорите, ребята, давайте вместе накопим, а потом, после того, как накопили 1000 слов, например, вы снимаете proof-контент, доказательно видите, что вот вы помогли этой кошке, да, и показываете, что благодаря нашим совместным, не ты и не они, вместе мы это всегда говорим, вы не жертва подписчиков, и они не ваши рабы. Надо всегда это четко обозначить. Иначе вы будете их пленниками, либо стали абьюзерами в ТикТок. Такое тоже происходит, но не знаю, многие не знают. Вот, здесь можно монетизацию получить через прямые эфиры. Есть платная подписка. TikTok дает платную подписку людям, которые хотят именно на вас подписаться. Что-то вроде дополнительной монетизации. 3000 тенге в неделю или в месяц, и вы будете на этом зарабатывать. Третий вариант – это совместные баты, когда вы берете другого блогера, и у вас начинается игра. И кто больше задонатит денег вам отправить, тот побеждает. Это, конечно, довольно спорный момент, но его тоже можно использовать. Четвертое, в ТикТоке появился маркетплейс. Вы можете зарегистрироваться и сказать, что вот мои услуги сколько-то стоят, но желательно писать небольшие прайсы, потому что все пишут огромные прайсы. Ну, соответственно, чем больше просишь, тем меньше получишь.